Добрый вечер. А, ну, Пашка, во-первых, я тебя прошу, как друга, не подхватывая, что все пропало, всю рада потому что вот а, в начале октября бывший командир батальона моего сына обзвонил всех ребят и предупредил, что, возможно, им по второму разу придется идти воевать. Они между собой созвонились, всего лишь двое ребят, сказали, что они не пойдут. Все остальные готовы по первому зову. Поэтому достаточно у нас еще в стране мужиков, которые в любой момент готовы встать и идти защищать тех, кто сейчас здесь сидит. Главное, чтобы не было Итак, Что касается начала нашей передачи, вот, к сожалению, не дошла до меня очередь. Я бы хотел сказать, что... Вот это манипуляция вокруг этого допыта Януковича или это свидетельские показания, черт его знает, это вопрос юристов, это все грандиозный театр. Я не знаю, кто автор, кто заказчик. Найдутся сейчас специалисты, которые нам всем расскажут. Одни будут говорить, что это путинская сценарий, другие будут говорить, что это проклятая власть. Третий приплетут сионистов, четвертый приплетут кровавых бендеровцев, пятый приплетут кого-то еще. Меня это не интересует. Я не хочу быть участником шоу Януковича. Поэтому я просто призываю все украинские медиа с сегодняшней ночи бойкотировать это шоу, а не наоборот втирать нам в мозги и делать нас вынужденными участниками и на подтанцовках брыть у чужого сценария. То, что там Алес рассказывает, я бы хотел услышать, что он скажет. Да если бы он хотел сказать, он бы 555 раз уже сказал, и по Ютубу уже вся страна это знала. Ребятам, дорогим нашим молодым, вот это вот наше будущее стоит. И Пару дней назад я, я просто вот счастлив и горжусь тем, что э, мне в э, одном из приватных сообщений на Фейсбуке выложили э, ролик, как отреагировали ребята-студенты в Николаеве на ватную пропаганду э, Медведчуковского агит-клуба, когда во время э, философского, в принципе, мероприятия им попытались продемонстрировать, документальный фильм о том, как кровавые бандеровцы жрут мирных жителей Донбасса. И ребята демонстративно встали и начали уходить из аудитории. Часть осталась и начала открыто выражать свой протест. Это, вот, это будущее нашей страны. Я вчера был в университете Шевченко на встрече со студентством. Нам есть чем гордиться. И в этих молодых людях в них произошли уже колоссальные изменения. Наша сейчас задача, вот, слава богу, я не услышал ни одного э, такого отвратительного слова, как разочарование или уныние. Уныние, во-первых, это грех. К сожалению, я был разочарован в последствиях революционных изменений четыре раза. Помимо всех наших родных украинских, так еще сложилось, что я невольно стал участником и египетская революция. Поэтому каждый раз я делал что-то вот как солдат, а отдавал решение проблемы кому-то. Тем, кто когда-то себя называли там политиками, вождями, лидерами Майдана. Хотя я думаю... Все, кто были реально на Майдане, прекрасно помнят, как демонстративно и неоднократно Миллион людей к ним поворачивался спиной прямо на Майдане. А они, делая вид, что ничего не видят, продолжали рассказывать, как они вот разум знамы. Я просто хочу обратиться ко всем. Во-первых, абсолютно поддерживаю э, точку зрения фаната. Нам надо настраивать все общество именно на созидание и на позитив какой лично я вижу путь. Никакие погромы счет банков, никакие покрышки, никакие блокирования судов, никаким изменениям в стране не приведут. Привести может только лишь одно. Глобальный поход во власть нельзя повторять ту ошибку которую я сам себе позволил повторить четыре раза а как вы себе это представляете глобальный поход во власть